Thank you.
Анастасия Каладина.
представить Алексей Борщев, Домра Альт. Михаил Дзюк, Забаланайка, контрабас. Андрей Константинов, Малая Домра. Баян Андрей Смирнов. И советский мариинский театр Анастасия Калагина. Спасибо большое. Мы принесли с собой подарки к Новому году. Можете приобрести наши компакт-диски. Мы вам их сейчас подпишем. Καλησπέρα. Βρισκόμαστε στο Ρωσικό Επιστημονικό και Πολιτιστικό Κέντρο στην Αθήνα. Έχουμε στην παρέα μας την Αλεξάνδρα Νικόλσκαγια. Σε ευχαριστώ, Χριστίνα. Όπως είπε ο Ρώσος διπλωμάτης και ποιητής Φιόντορ Τσούτσεφ, η Ρωσία δεν κατανοείται από το νου και εγώ προσθέτω ότι η Ρωσία μπορείς μόνο να τη μάθεις και να την αγαπήσεις. Οπότε σήμερα θα προσπαθήσουμε να την αγαπήσουμε. Εγώ σήμερα θα μιλάω όχι μόνο ελληνικά, επειδή η εκπομπή μας είναι ρώσικη πολιτική εκπομπή, θα μιλάω και ρώσικα. Οπότε, добрый вечер, дорогие друзья, дамы и господа, телезрители. Сегодня у нас в гостях потрясающие музыканты Анастасия Калагина. Σήμερα έχουμε καλεσμένους τους λαμπερούς, απίστευτους μουσικούς. Είναι η Αναστασία Καλάγινα. Θα πω λίγα λόγια, Χριστίνα, και για την Αναστασία. Η Αναστασία αποφύτησε από το κρατικό οδείο της Αγίας Πετρούπολης, Ρίμσκι-Κόρσακοφ. Μετά, το 1998, έγινε δεκτή στην Ακαδημία των Τραγουδιστών της Όπερας του Θεάτρου Μαριίνσκι και μετά έγινε σολίστας εκείνου του θεάτρου, του Θεάτρου Μαριίνσκι, στην Αγία Πετρούπολη. Η Αναστασία είναι τώρα πλέον μια από πιο δημοφιλές τραγουδίστριες από τη Ρωσία στον κόσμο. Επίσης, σήμερα φιλοξενούμε στην εκπομπή μας και το Τσέριμ Κβαρτσέτ. Είναι εκείνη η κύριε εδώ. Θα τους πούμε ονόματα. Ανδρή Καφταντίνεφ, Ανδρέ Σμυρνόφ, Михаил Джурдже и Алексей Барщев. Χριστίνα, καταρχάς πρέπει να πούμε ότι αυτό το απίστευτο συγκρότημα, το Τσέριμ Κβαρτέτ, πρόσφατα γιόρτασε τα γενέθλιά του. Στις 26 Νοεμβρίου έγινε 28 χρονών, αν δεν κάνω λάθος. Οπότε θα πρέπει να τους συγχαιρετήσουμε. Прежде всего, мы хотели бы поздравить вас с недавно прошедшим днем рождения, поскольку мы знаем, что ваш потрясающий квартет 26 ноября праздновал свой день рождения. Пожелать вам еще многих лет творческой, плодотворной деятельности. Спасибо большое. То квартет у Кристины έχει ένα ειδικό стиль. Συνδυάζουν πολλούς ρυθμούς, όπως, για παράδειγμα, συνδυάζουν την κλασική μουσική του Τσαϊκόφσκι, του Μπαχ, με κάποιους τσιγκάνικους ρυθμούς, ρώσικους παραδοσιακούς ρυθμούς, παίζουν ρώσικα παραδοσιακά τραγούδια. Και αυτό το στυλ, το συγκεκριμένο, μπορεί να καταλάβει κάποιος ο οποίος μάλλον ξέρει κάτι από μουσική. Γιατί να ακούσεις τον Μπαχ μέσα σε παραδοσιακό ρώσικο τραγούδι είναι λίγο δύσκολο. Αλλά εγώ έχω την ερώτηση, μάλλον σε ένα κλασικό μουσικό, όπως η Αναστασία. Πώς βλέπουν οι κλασικοί μουσικοί αυτόν τον περίεργο συνδυασμό και ποια είναι η γνώμη τους. Я хочу сказать, что я Тирем Квартет воспринимаю тоже как классических музыкантов, которые позволяют себе
Иногда. Да. Иногда. Да, позволяет себе. Точка. Ну, меня это не шокирует, меня это радует. Или шокирует, но в каком-то таком вот позитивном смысле. Гнека и гномы не тетики. Тус влепун ως κλασικούς μουσικούς πιο πολύ. Χριστίνα, πρώτα απ' όλα πρέπει να πω για αυτά τα όργανα, γιατί το περίεργο δεν είναι μόνο ότι παίζουν μπα. Το περίεργο είναι ότι χρησιμοποιούν παραδοσιακά ρώσικα όργανα, με τα οποία παίζουν του μπα. Οπότε αυτά τα όργανα δεν είναι γνωστά στην Ελλάδα. Αυτό μπορώ. Μπορώ να ρωτήσω να μας πούνε λίγα λόγια για τα παραδοσιακά αυτά μουσικά όργανα. Ναι. Χριστίνα, хотела бы, чтобы вы рассказали немного о самих инструментах, на которых вы играете. У нас целая семья инструментов. Это русские народные инструменты, которые, в принципе, были возрождены Василием Васильевичем Андреевым уже более 100 лет назад. И эта семья создавалась по принципу симфонического оркестра. Домра пиккола, домра малая, домра альтовая, домра сопрано, тенор, альт, бас, контрабас, как бы вот по этому же принципу. Семейный. Да, семейному принципу. Вот, и у нас также представлено, вот я играю на альтовой домре, Андрей играет на малой домре, Михаил играет на балалайке контрабас, а Андрей как раз играет на баяне, который в принципе в своем звучание нас всех объединяет, обволакивает вот этим настоящим русским именно инструментом. Название его инструмента баян. Баян, не аккордеон. Да, не аккордеон. А тот орган, который пезио Андрей, не аккордеон, это баян, это другой орган. Мязи поли, но не είναι. И генека все та органа είναι μια οικογένεια στην πραγματικότητα, τα οποία χτίζουν μια μικρή ορχήστρα βάσει των κανόνων της κλασικής ορχήστρας. Έτσι. Очень тяжело играть, если ты выпадаешь из образа. И стать пятым членом коллектива очень трудно. У нас это прекрасно получается, и мы, в общем, как одно целое, мы как один единый коллектив. Я хочу сказать то, что наша программа, которую мы делали с нами, она так и называлась «В поисках русского образа». Да? То есть как раз вот именно в этом образе мы и совпали, то есть в этом поиске нашли друг друга. Χριστίνα, είναι πολύ ενδιαφέρον γιατί στην πραγματικότητα το πρώτο πρόγραμμα που έχουν φτιάξει με την Αναστασία λεγόταν ψάχνοντας τη ρώσικη μορφή, μάλλον τη ρώσικη ψυχή θα έλεγα εγώ. Και λέει ότι έγινε έτσι ότι συμπίπτουν ψυχές των μουσικών με την Αναστασία την τραγουδίστρια και έτσι αυτή η συνεργασία έγινε τόσο καρποφόρα, θα έλεγα εγώ. Ξέρεις, αυτές τις μέρες στη Ρωσία, μάλλον σημερινή μέρα, θεωρείται η μέρα της θρησκευτικής κουλτούρας. Και έχω και εγώ μια ερώτηση στους μουσικούς σχετικά με αυτό το θέμα. Επειδή ξέρουμε ότι συνέχεια συμμετάσχουν μουσικοί σε διάφορες θρησκευτικές εκδηλώσεις, όπως και σήμερα, υπήρχαν και άλλες πολύ μεγάλες επιτυχίες, γιατί μια φορά ξέρουμε ότι έχουν παρουσιαστεί μπροστά σε ένα τεράστιο ακροατήριο, το οποίο αποτελούταν από 120.000 άτομα και ήταν παρόν εκεί και ο Πάπας και η μητέρα Τερέζα. Οπότε η ερώτησή μου θα την πω στα ρώσικα τώρα. Если можно, я сейчас рассказывала телезрителям и Христине о том, что вы участвуете, судя по всему, довольно часто в разных религиозного толка мероприятиях. Вот как, к примеру, сегодня, в принципе, мероприятие предполагалось, посвящалось Дню духовной культуры, и предполагается, что будет проводиться и круглый стол, посвященный религиозному туризму. И мы знаем, что вы выступали, вот, к примеру, перед Папой Римским, матерью Терезой. А, собственно говоря, какое место занимает религия вот в вашей жизни? И как вы относитесь к вере, скажем так? Это
Это вопрос непростой, потому что да, он, как бы, понятно, понимаю, что он внутренний у каждого, поэтому можно говорить о том, что мы относимся очень хорошо, да, к разным верам, и выбирать вот так вот только одну нельзя. Почему? Потому что в зале среди слушателей может быть человек любой веры, да, и музыка – тот язык, который идет напрямую в сердце. Поэтому, но без веры человек он не может жить. Поэтому, безусловно, мы все с верой. Η Αναστασία, παράδειγμα, σήμερα είχε τραγουδήσει ένα υπέροχο τραγούδι του Σεργέη Ραχμάνινοφ. Μάλλον θα κάνω τέτοια ερώτηση και τις Αναστασίες. Тот же вопрос, как задать вам, если они исполняли так душевно Рахманину, так вот слово Бог, ну, вы бы так сказали, как будто вот вы этим живете. Каково ваше отношение? Ну, я согласна с Андреем абсолютно. И когда мы выходим к публике, мы говорим о Боге в том плане, который... То есть мы должны так произносить эти слова, чтобы человек любой конфессии мог это отождествлять со своим Богом, со своей верой. Если это получается, то действительно музыка объединяет и примиряет, и консолидирует. Если мы будем много об этом говорить, то тогда найдется у кого-то обязательно какие-то противоречия. Да? А мы не хотим, лучше музыка об этом говорить. Понимаете? Вот музыканты должны о вере передавать свою веру через музыку. Ναι, πολύ σωστή σκέψη. Λέει ότι οι μουσικοί πρέπει να μιλάνε για την θρησκεία και την πίστη μέσω μουσικής. Γιατί αν μιλάμε πολύ με τα λόγια, μπορούμε να βρούμε πολλές αντιρρήσεις, πολλές διαφωνίες μεταξύ μας. Ενώ όταν μιλάμε μέσω μουσικής, μας καταλαβαίνουν όλοι, όποιας θρησκείας και να ήταν. Είναι πολύ όμορφη σκέψη. Λοιπόν, Αλεξάνδρα, θέλω να μάθω πάρα πολύ για αυτό το μουσικό όργανο, αυτό το μεγάλο παραδοσιακό μουσικό όργανο, αν μπορεί να μας πει κάποια πράγματα. У Кристины возник лично к вам вопрос. Она долго наблюдала за вами во время концерта, и ее сильно удивляет этот инструмент, как удается его удержать, равновесие, что это, какова его история. И как самому удается удержаться, да? Ну, да. На истории уже рассказали, что были целые комплекты для оркестров, по примеру, симфонических оркестров. Вот. Но это контрабас балалайка, естественно, из семейства балалайк. Вот. Но с повадками контрабаса симфонического, скажем так. Вот. Тут три струны, в отличие от симфонического контрабаса, форма треугольная, другая, ну, традиционная балалайчная русская народная форма. А функцию он выполняет такие же, как и в оркестре, такие же, как и контрабас, как бас. То есть, в принципе, если вам дать в руки контрабас, вы, наверное, тоже учился, сыграете. Я закончил консерваторию на симфоническом контрабасе, я смогу на том. Ну, вот. Но это разные инструменты, конечно, звукоизвлечение разное. Здесь не играют смычком на балалайке, на контрабасе. Вы не пробовали? А специально таким нет, не получается. Там другие струны совсем. А специальный медиатор кожаный, которого... Он из кожи? Да, кожаный. Следующий на контрабасу, и литургия вместе с оркестром на контрабасу, но это тельёзный протикорн, как у кирюс балалайка. Έχω και εγώ μια ερώτηση σχετικά με την ρώσικη κουλτούρα και το ρώσικο κοινό. Επειδή το 2016 θα γίνει έτος της ρώσικης κουλτούρας στην Ελλάδα και της ελληνικής κουλτούρας στη Ρωσία, θέλω να ρωτήσω τους μουσικούς τι μπορούμε να δείξουμε εμείς οι Ρώσοι εδώ στην Ελλάδα, το οποίο θα είναι χαρακτηριστικό και θα μας παρουσιάζει καλύτερα. 2016 год планируется годом российской культуры в Греции и греческой культуры в России. Что бы мы из нашего русского могли показать здесь в Греции, может быть, современного даже, потому что все старое, наверное, уже все знают. Что могло бы потрясти греков и сказать, что да, в России действительно культура жива и процветает? Череп крути. Οπότε ευχαριστούμε πάρα πολύ τους καλεσμένους μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Ελπίζω να σας ξαναδούμε πολλές άλλες φορές σε συνεργασίες και μόνο σας και με την όμορφη Αναστασία, με την υπέροχη φωνή της. Γεια σας! Thank you.